Днепропетровск, 21 декабря. На улице плюс 10 градусов. Ну что ты скажешь, чувствуется приближение Нового года. Ну знаете, я, зная такую погодную ситуацию, решил подготовиться заранее. И с сегодняшнего дня мы начинаем поздравлять вас с наступающими новогодними праздниками. И сделают это селебрити с нашей, правда, с одним условием. Все очень просто. Значит, сейчас достаем из мешочка какие-то словечки и с этими словами поздравляем всех зрителей. Давай. С Новым годом. Да. Ну, прикольно. Баба, выбирай, короче. Да, да. Как будто и одевать это надо, да? Но выбрала-то правильно. Выпись попроще. Шановні друзі, в новому 2016 році я бажаю вам... Бажаю вам... І щоб деньги були. О, чоловік додав. Да, щоб общем... Отакого, міцного, здоров'я. А. Коротше, щоб вітер ніколи не заважав вашим многочленовим мріям. Що значить команда? Да. З Новим годом! З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком. О. Друзі, сладких снов в новом году. Пусть прошлый год был для вас очень важным, и пусть следующий год будет. Вообще пусть каждый ваш год будет очень важным в вашей жизни. Вот это все пусть продаст. Останется просто фантик. Пусть продаст он его, да? Значит, вытаскиваешь словечко? Любое. И с этим словом. Красиво. О, отлично. Я вам желаю, чтобы у вас в следующем году не надо с девушками происходили только трансцендентальные обстоятельства. Мне кажется, вот, ну, если девушка с вот этими обстоятельствами, то это не девушка. А, это слово транс? Наверное. Поменьше вам вот такого вот. Вот по отношению. С Новым годом! С Новым годом, ура! Спасибо. А ну. О. Опа, я попал. Ну, какое поздравление? С бородой, бородой. Кто ходит на Новый год с бородой? Подсказывай. Дедушка Мороз. Чтобы к вам пришел. Дедушка Мороз. Ну и... Бородой. Не, давай с подарком. Давай с бородой. Хорошо, а подарки там? Поздравляю всех с Новым годом. Всех благ, добра, здоровья, благополучия. Да, и победы нашей сборной на Евро. Ну, понимаю, глупость сказанул, понимаю, не подумал. А вот всем этого хотелось. Это точно. Все.